Во всех проблемах помогали. Принцессу вырастили мне.
ей только лучшее давали, и все заветные мечты, когда могли бы, исполняли. Она всегда поймет, простит, глаза посмотрит так, с любовью. Да и бывает, что вспылит, но мелочи для нас не горе. Спасибо вам, что в этот час мы стали крепкой семьей. Пусть все невзгоды, если что, всех нас обходят стороной. Твои слова намного лучше. Разгоним кровь в эту пору зимнюю и споем вам про любовь, про любовь взаимную. Тройка, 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 тройка белых лошадей скачет, скачет, скачет по поляночке. Отгадайте, что у нас, ну отгадайте, что у нас. А у нас, а у нас, а у нас поляночка. Льются песни, льются вина и стучат, стучат, стучат бокалы. Любви, сексу, любви, любви побольше, все. Да, любви здорового ребенка. А, ребенка, девочка, это самая красивая, как Наташа. Неважно. А, да, похоже на двоих. Пока. Или еще Левин Клю. Они вас сбил. Ава, зе ава. וזה לא משהו אחר, הבנת? אז מחיאות כפיים! אוי, אני буду горевать, буду танцевать! Пользуясь случаем, передаем привет папе, маме. Бабушке из Тамбова. Никто меня не любит, никто не приласкает. Приду я у садочек, наимся червячков. А червячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, а я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп, я весело співаю. Мазаль товле, Даніель. Ви Наталі. Шею лем, а хаїм аруким, вибемешек хаїм аруким, шею вгашу, а нашим ахітовим. Шею лехем, я радім брім, яким... Дими мушмаим. Ну что еще пожелать? Пожелать здравого, любви, жизни. Ну, все, я на этом заканчиваю свою речь. Все будет очень хорошо. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю. Если на утро болит твоя голова, мы скажем прямо, ты не умеешь пить. Просто счастье нам, любви, много-много любви. Будем вместе. Аплодисменты, друзья! Счастье. Любовь уже есть. Семейного покоя. Я вас люблю и желаю удачи. За счастье!
Ребята, я из старшего поколения, поэтому мне очень хочется поднять бокалы за то, чтобы у вас было хорошее продолжение, чтобы вы были счастливы, чтобы вы были довольны друг другом. Бывают всякие изменения в жизни, но вы должны быть выше этого. Я хочу поднять тост за то, чтобы вы были вместе многие долгие годы. Знаю, хорошо, все будет хорошо. Вот чувствую я, девки загуляю до субботы. Точно хорошо, все будет хорошо. Все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо. Вот чувствую я, девки загуляю. Ой, загуляю. И вроде нет причин, дорога пустая, а тормозить не прекращает. И поехать. Вот. А это что? Это ноги, правильно. А ноги у нашей машины — это двери. Пока кучу денег не побахаешь, нужные ключи не подберешь и сигнализации не отключишь, двери не откроешь. Дальше рот. А наша духовная труба. Если ты более 40 в долларах не сделаешь, оттуда такая чем попрет. Да, в закрытых помещениях вообще убить может. Уши — это иммобилайзер. Женщины, объясняю, что такое иммобилайзер, кто не знает. Иммобилайзер — это такой приборчик. Если правильный код не набрать, машина не заведется. А если неправильный код ввести, может включиться сигнализация, и тогда весь район включится на вопле. Шины — это, ну, шины. Если шины маленькие, машинка компактная, легко паркуется и хорошо смотрится в городе. Если на ту же маленькую машинку есть большие шины, это монстр-трак. Женщина — это машина без встроенного радиатора и может закипеть в любой момент. Поэтому мужчина всегда должен иметь при себе полный радиатор в кармане. Да, на всякий пожарный случай. Ну вот дошли до глаз. Глаза — это лобовое стекло. Оно часто запотевшее, пока запотевает, если машина слишком холодная или слишком горячая. С запотевшим лобовым лучше никуда не ехать, можешь потерпеть аварию. И напоследок, у лобового стекла также встроен механизм орошения. Но в этом случае вода не заканчивается никогда, и он может включиться в любой, даже самый неподходящий момент. В таком случае, если машина не попадет заранее, по всему фасаду протечет грязюка. И как доказательство того, что глаза — это лобовое стекло, часто смотришь в него, смотришь, машина едет, а внутри никого. И Наташа. А тебе, чтобы понять, Женя, все намного проще. Мужчина – это как накладные ногти. Один сломал, а еще 9 есть. Здоровье, счастье, чтобы у них была хорошая жизнь, чтобы они радовали своих родителей только хорошими делами. И детьми, и внуками. Много детей. Женечка и Наташа. Я хотел бы, чтобы вы повторились в детях, потому что родители понимают тогда, когда появляются дети. Ребята, я вас поздравляю с праздником. Это праздник единственный в жизни, и пусть это будет на всю жизнь, до 120 вместе и без перерыва, и плюс мам. Спасибо. Наташа, я тебе желаю удачи, чтобы всегда везло, и ты всегда, чтобы оставалась подругой Ромы. Новый. Шия лахем бацлаха, витию бреем, витасу хаим. Много счастья, любви, мазальтов. Много счастья, любви желаю, чтобы свечка любви никогда не потухла, чтобы каждый день был запоминающим. Я вас очень-очень люблю. Много счастья, любви. У!